Учимся с Лунтиком. Привет, ребята! Когда приходит весна, на душе становится так радостно и счастливо. Мне даже просыпаться намного легче. Да и вообще я стал вставать намного раньше, чем обычно. А знаете почему? Привет, Лунтик, привет, ребята! Лунтик, я думаю, что ты стал вставать раньше, потому что солнышко тоже встает раньше и будет тебя своими лучами. Правда, ребята? Это тоже, но на самом деле это все птички. В лесу стало гораздо больше птиц. И они рано встают и так красиво поют на разные голоса. Фью-фью-фью-фью-фью. Действительно, ребята, очень красиво поют птицы. Это все потому, что весной возвращаются на болота, на поляны и в леса перелетные птицы. Они летят с зимовки и проделывают огромный путь в несколько тысяч километров. По возвращении птицы торопятся построить гнездо и завести семью. Своим пением они сообщают во все концы леса, что они вернулись, прилетели и начинают новую жизнь. Сколько дел у птичек! И гнездо построить, и птенцов вывести. Ребята, а вы знали, что не все птички строят свои гнезда из травинок и веточек? Некоторые ищут уже готовый домик, ямку в земле, дупло или, может быть, скворечник. Как это готовый домик? Кто же его птичкам приготовит? Каждую весну многие ребята со своими родителями делают скворечники. Вот и мы сейчас с тобой такой сделаем. Сейчас можно приобрести заготовки для такого скворечника. Вот такие. Их легко собрать самостоятельно. Давайте вместе разберемся, как. Ребята, можно использовать клей, но нельзя пользоваться сильно пахнущим или суперклеем. Это может отпугнуть птичку. А также не стоит красить скворечник изнутри, только снаружи. И то, чтобы краска не сильно пахла. Давайте начнем с основания. Ну вот, каркас готов, теперь добавим крышу. Ух ты, какой у нас классный скворечник получился! Ребята, посмотрите, здесь довольно маленькое отверстие. Это значит, что домик только для маленькой птички. Ребята, это сделано специально, чтобы никто не мог забраться в домик, кроме птички. Ни кот, ни сова, и чтобы птенцы остались в целости и сохранности. А какая птичка поселится в нашем домике? Скворечник это только для скворцов? Ты прав, Лунтик, в таких домиках чаще всего селятся скворцы, но у нас могут поселиться и синички, и стрижи, и даже воробьи. Ребята, я вам потом обязательно расскажу, кто же поселился в нашем домике. Я пошел попрошу дедулю скорее повесить этот скворечник на иву. Вдруг кто-то уже ищет свой новый домик. Ребята, и вы попросите взрослых помочь вам сделать скворечник. Или соберите сами, вот такой, как мы с Лунтиком. А еще нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить выход новой серии. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Пока-пока. Учимся с Лунтиком. Бабуля, я сегодня совсем не выспался. Какая-то птица начала громко петь рано утром, с самым восходом солнца. Эта птица пела так громко, что невозможно было спать. Ты не знаешь, что это за птица? Ты слышишь? Вот, опять. Конечно, знаю. Это моя сестра прилетела к нам в гости, и с ней ее любимый петушок Петя. Вот он и кукарекает с утра пораньше. Петухи просыпаются с первыми лучами солнца и всех будят. По-моему, это какой-то вредный Петя. Сам просыпается и всех будет.
Привет, ребята! Я, в общем-то, согласна с Лунтиком. Если кто-то любит рано вставать, совсем не обязательно будить остальных. Такая уж у петушков работа – кукарекать. Давайте я вам лучше расскажу одну сказку про одного очень умного петушка. Да не простого, а золотого. А вы мне потом скажете, для чего петухи кукарекают. Нам поможет вот такая яркая книжка, а в ней есть еще и пазлы-мозаики. Я буду вам рассказывать, а вы собирайте. Негде в тридевятом царстве, в 30-м государстве жил-был славный царь Дадон. С молоду был грозен он, но под старость захотел отдохнуть от ратных дел и покой себе устроить. Тут соседи беспокоить стали старого царя, страшный вред ему творя, что и жизнь в такой тревоге. Вот он с просьбой о помоге обратился к мудрецу, звездочету и скопцу, шлет за ним гонца с поклоном. Вот мудрец перед Дадоном встал и вынул из мешка золотого петушка. «Петушок мой золотой, будет верный сторож твой. Коль кругом все будет мирно, так сидеть он будет смирно. Но лишь чуть со стороны ожидать тебе войны, закричит и встрепенется, и в то место обернется. За такое одолжение, — говорит царь в восхищении, — волю первую твою я исполнил как мою». Петушок с высокой спицы стал стеречь его границы. Чуть опасность где видна, верный сторож, как со сна, шевельнется, встрепенется, к той сторонке обернется и кричит: «Кири-ку-ку, царствуй лежа на боку». Вот однажды царь Дадон страшным шумом пробужден. Видит, бьется петушок, обратившись на восток. Царь к востоку войско шлет, старший сын его ведет. Петушок кричит опять, кличет царь другую рать. Сына он теперь меньшого шлет на выручку большого. Снова 8 дней проходят, люди в страхе дни проводят. Петушок кричит опять, царь скликает третью рать и ведет ее к востоку, сам не зная, быть ли проку. Войска идут день и ночь, им становится невмочь. Вот 8-й уж день проходит, войско в горы царь приводит, и промеж высоких гор видит шелковый шатер. Все в безмолвии чудесном, вкруг шатра в ущелье тесном рать побитая лежит. Царь Дадон к шатру спешит. Что за страшная картина? Перед ним его 2 сына, без шеломов и без лад, оба мертвые лежат. Все завыли за Дадоном, застонало тяжким стоном глубь долин и сердце гор. Потряслося, вдруг шатер распахнулся, и девица, шамаханская царица, вся сияя, как заря, тихо встретила царя. И забыл он перед ней смерть обоих сыновей, и она перед Дадоном улыбнулась и с поклоном его за руку взяла и в шатер свой увела. Всех приветствует Дадон, мудреца увидел он. «Подари мне, царь, девицу, шамаханскую царицу». Крайне царь был изумлен. «Что ты?» – старцу молвил он. «Или бес в тебя вернулся, или ты с ума рехнулся?» И хватил его же злом по лбу, тот упал ничком. И в глазах у всей столицы петушок спорхнул со спицы, вмиг Дадона клюнул в теме, взвился, и в то же время с колесницы пал Дадон. Ухнул раз, и умер он, а царица вдруг пропала, будто вовсе не бывало. Сказка ложь, давний намек, добрым молодцам урок. Я думаю, все ребята узнали замечательную сказку Александра Сергеевича Пушкина о золотом петушке, где петушок оказался умнее всех. И, конечно же, сказки учат нас справедливости. А какая злая оказалась шамаханская царица! А Дадон, глупый, не сдержал своего слова, и петушок клюнул его.
В сказке петушок предупреждал всех об опасности. Я больше не буду сердиться на нашего петушка Петю. Если он кукарекает, значит ему так надо. Раз солнышко встает, то и мы можем просыпаться и радоваться новому дню. Ребята, теперь вы узнали еще одну новую сказку Александра Сергеевича Пушкина. Если не хочешь пропустить сказки Бабы Капы, тогда жми на колокольчик и не пропускай серии, а также ставь лайки и подписывайся на наш канал. Пока-пока! Учимся с Лунтиком. Привет, ребята! Вы слышите? Правильно, поет птичка. А вот она. Она почувствовала приближение весны и запела. А вы чувствуете весну? Солнышко светит все ярче, и скоро растает весь снег. Привет, Лунтик! Привет, ребята! А я вот к весне еще совсем не готова. На улице очень холодно, солнышко совсем не греет, а я уже соскучилась по цветочкам и траве. И не только ты, да, птичка? Моя бабуля уже не знает, куда себя деть. Целыми днями только и говорит, что о сборе меда и цветах. Она так любит собирать пыльцу, ведь это ее жизнь. Послушай, Лунтик, скоро ведь праздник 8 марта. Давай сделаем подарок для твоей бабули. Смотри, у меня есть вот такая 3D-картинка. Здесь как раз пчела собирает пыльцу. Эта картина выполняется с помощью особой техники наслоения изображений друг на друга. Вот это ты здорово придумала! А еще можно поставить рядом вот такую восковую свечу. Она сделана из натурального пчелиного воска и будет создавать праздничную атмосферу и давать медовый аромат. Вот, понюхай, как она пахнет. Вау, ребята, как она пахнет медом! С таким ароматом и с такой картиной можно спокойно ждать весну. Сначала вырежем все картинки по контуру. Берем самый большой квадрат, наклеиваем на него поменьше, потом еще поменьше и так далее. Это называется техника объемного купажа. Птичке тоже нравится наша картинка. Она, как и бабуля, уже соскучилась по весне и цветам. Дай я наклею один квадратик. Картинка в рамке – это совсем другое дело. Давай ее сделаем. Все правильно, Лунтик. Каждая хорошая картина должна иметь рамку. Наша картина готова. Вот такая несложная техника наслоения картинок друг на друга создает 3D-эффект, то есть объемного изображения. Какая красивая картина получилась! Бабуля будет в восторге! Она так ждет, когда весна по-настоящему вступит в свои права. Расцветут цветы, и можно будет собирать нектар. Мы с птичкой к весне и 8 марта готовы! Ребята, не забудьте и вы поздравить своих мам и бабушек с 8 марта. И, конечно, не забывайте подписаться на канал, ставить лайки и писать комментарии. Пока-пока!
Нажимай на картинку для просмотра следующего видео.